это будет, да. Ну, Типа там что строится. Это что? Светлый? да нет, какой светлый. Это этот, изумрудный, приморье. Бархан уже. Это классно. Ну, здесь, в принципе, дойти можно. Разумно. Нормальная дорога, да? Я эти видео то есть можно нормально. Сокольники новые. Так, ты на эту хотел выйти, да? Я был в Сокольнике, а потом этот. Куликова. В Куликово. Но мы недалеко проехали. 5 километров. Очень это интересно, что набрались.
приготовление.
吃喝这喝。
штрих-код. Самостоятельно приложите проездной билет к считывателю штрих-кодом.
Дождитесь, когда загорится зеленый индикатор, и пройдите через открывшиеся створки турникета. После завершения прохода не возвращайтесь и не подходите к турникету с обратной стороны, когда через него проходит другой пассажир. Внимание! Турникеты предназначены для прохода строго по одному человеку. Проход пассажиров с ограниченной подвижностью и детьми до 5 лет, домашними животными, с излишней и негабаритной ручной гладью, велосипедами, тележками осуществляется по проездным билетам через широкий багажный турникет. Повторный проход через турникет по разовому проездному билету невозможен. Уважаемые пассажиры, сохраняйте билеты в немятом виде до конца поездки. Пассажиры с абонементными билетами, оформленными на пластиковые транспортные карты, проходят через турникет самостоятельно, приложив абонемент к желтой мишени турникета. В случае неисправности турникетов или других непредвиденных ситуациях обращайтесь к работнику турникетной линии. Антивенде?